Желаю вам сегодня много радости. С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов? Обратите внимание на эти жесты. По мнению автора, мужчины ходят, держа руки в карманах. Женщины стараются не прятать руки. Замечали ли вы такое поведение? Напишите в комментариях, кто замечал. Подписывайся на канал и ставь лайк, чтобы получать новые жесты каждое утро. И вместе с нами вы научитесь читать мысли без слов за несколько минут в день. Завтра мы поговорим про обольщение. Всех благ, дорогой зритель, обрети суперспособность.